Всем привет, дорогие друзья! С вами Гаяне. Я рада вас приветствовать на моем канале, где мы вместе изучаем французский язык. И сегодня у нас с вами разбор интервью. И как вы просили в комментариях, а я обращаю внимание на ваши комментарии, вы хотели, чтобы мы разобрали интервью Алена Делона. Alain Delon. Ну и скажу честно, когда я увидела много лайков под комментарием про Алена Делона, я подумала, ну ладно, Ален Делон так Ален Делон. Что я знала об Ален Делоне? Ну, что он просто красавчик, секс-символ 70-х, ну и, наверное, не только 70-х. Но, скажу честно, до этого никогда не смотрела его интервью ни на каком языке вообще. И когда начала гуглить, вернее, ютубить, то вот прямо от души вам спасибо. Честно, я получила колоссальное удовольствие, во-первых, от его французского. Я посмотрела его и давние интервью, и современные. Как вы знаете, Ален Делону сейчас под 90 лет, он жив, ну дай бог ему здоровья. И знаете, честно, меня настолько впечатлила разница его поведения в 70-х годах и сейчас, когда ты видишь, что человек уже прожил долгую жизнь, да, и вот можешь сопоставить то, как он говорил и как он себя вел тогда, в молодости, когда он был секс-бомбой, да, секс-символом, и сейчас. И вот эта вот разница, она настолько меня поразила, если честно. Ну, в общем, как и с многими другими персонажами разбора интервью, мне было очень интересно работать над именно интервью с Ален Делоном, потому что, ну, просто меня охватила буря эмоций. В конечном счете, выбирая между разными интервью и разными отрывками, я выбрала более современное интервью 2018 года, но я очень бы хотела, чтобы вы, кто заинтересован во французском языке и вообще в красивом французском языке, потому что Ален Делон и правда говорил на правильном, вот том вот французском, который мы учили в университете. И если вам интересно тоже этот момент психологически, сам по себе персонаж, Ален Делон очень неоднозначно, это видно по его интервью, и видно, что у человека очень сложный характер, но если вам интересно посмотреть, как он говорил в более молодые годы, я вам скину ссылку на одно из его интервью, которое мне понравилось, и можете прослушать, поработать с ним. Ну а мы с вами будем уже работать над этим самым интервью с передачи «Thé ou café». И я тут взяла два отрывка, два вопроса, которые мне показались интересными. Ну и они тоже раскрывают его чуть-чуть все-таки как личность. Как и по старинке, прослушаем полностью фрагмент и потом уже поэтапно пойдем по каждой фразе. И, скорее всего, мне опять придется деформировать картинку из-за нарушения авторских прав, но когда мы уже пойдем отдельно по фразам, я смогу оставить картинку такой нормальной, цветной, какой она есть. Поехали. À 4 ans, vos parents ont divorcé, vous êtes placé en nourrice. Vous étiez devenu gênant pour vos parents? Là, vous y allez sec. Non, ce qu'il faut d'abord savoir, Catherine, c'est que quand j'avais 4 ans, c'était une autre époque. Oh, tu as vu les deux personnes là? Ils ont divorcé, dis donc. On les montrait du doigt. On les montrait du doigt. Aujourd'hui, on montre du doigt. Ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. Hein. À l'inverse. Vous voyez ce que je veux dire? C'est l'inverse. Et à l'époque, divorcer, c'était très rare aussi, pas comme maintenant. Et effectivement, j'étais devenu un enfant gênant, d'abord parce que j'étais un enfant de l'amour, de mon père et de ma mère, et puis j'étais le seul, je n'ai aucun frère, je n'ai aucune sœur, je n'ai que des demi, et ça m'a toujours manqué et dérangé. Et il fut un moment où je me suis aperçu très clairement, effectivement, que je gênais un peu, que c'était dur. Est-ce qu'aujourd'hui, vous êtes amoureux et accompagné? J'ai un chien que j'aime passionnément avec moi. Il est le chien de ma fin de vie. Parce que je ne veux pas mourir et laisser un chien derrière moi. J'en ai eu 50 dans ma vie qui sont enterrés près de moi. Mais celui-là, il aura 12 ans, j'en aurai 90. Je ne veux pas qu'il y en ait d'autres. Il n'a pas de femme, pas d'enfant, il n'a rien. C'est mon seul chien. C'est le chien de ma fin de vie. C'est pour moi capital et très important. Вот такой отрывок. И давайте уже пойдем поэтапно разбирать каждую фразу и каждое слово. Поехали. À 4 ans, vos parents ont divorcé, vous êtes placé en nourrice. À 4 ans, vos parents ont divorcé et vous êtes placé en nourrice. À 4 ans, в 4 года, в возрасте 4 лет, vos parents ont divorcé. Ваши родители развелись.
Обратите внимание, глагол divorcer – это разводиться. И я постоянно напоминаю о том, что это не местоименный глагол, это глагол просто divorcer без частички se, без местоимения. Запомните, разводиться, но при этом мы не говорим se divorcer, мы говорим просто divorcer. Alors, à 4 ans, vos parents ont divorcé. Когда вам было 4 года, ваши родители развелись. Vous êtes placé en nourrice. Вас поместили к кормилице, если дословно, то есть вас поместили в приемную семью. Vous êtes placé, être placé, это être mis, да, вас отправили, вас положили, вас устроили в другую, в приемную семью. Vous êtes placé en nourrice. Vous étiez devenu gênant pour vos parents. Vous étiez devenu gênant pour vos parents. Вы стали слишком неудобны своим родителям. Вы стали мешать своим родителям. Вы стали помехой для своих родителей. Можно и так перевести. Обратите внимание, vous étiez devenu, говорит она, это употребляет она время plus que parfait, то есть давнее, прошедшее. Да? Она говорит, вот тогда, вот в те времена, когда вам было 4 года, vous étiez devenu, вы стали слишком неудобны своим родителям. Être gênant, если дословно, это быть неудобным, быть мешающим, если дословно, да. Само выражение c'est gênant очень употребимо, можете его запомнить именно так. C'est gênant мы переводим как-то неудобно. Например, allez, entrez, entrez, давайте, заходите, заходите к нам, entrez, faites comme chez vous. А вы скажете, bon, je n'ai rien apporté, c'est gênant. Я ничего с собой не принесла, как-то неудобно. Вот это вот выражение «как-то неудобно» c'est gênant. Вот, в таких контекстах вы приблизительно понимаете, да? Ну и, соответственно, вот vous étiez devenu gênant, вы стали неудобны, как-то начали стеснять своим присутствием vos parents. Полностью прослушаем ее вопрос еще раз. À 4 ans, vos parents ont divorcé, vous êtes placé en nourrice. Vous étiez devenu gênant pour vos parents. Là, vous y allez sec. А vous y allez sec, говорит Ален Делон, что означает, ну вы прямо с плеча рубите, как говорится, прямо вот в лоб спросили. Vous y allez sec, sec это сухой, то есть вы туда идете просто сухо, вы бескомпромиссны, скажем мы, да, то есть вы прямо вот в лоб, да, так говорите. А vous y allez sec, а? Ну да, она действительно не совсем деликатно спросила, почувствовали, да, она все вопросы она задает прямо в лоб. Elle y va sec. Non, ce qu'il faut d'abord savoir, Catherine, c'est que quand j'avais 4 ans, c'était une autre époque. Non, ce qu'il faut savoir d'abord, Catherine, c'est que quand j'avais 4 ans, c'était une autre époque. Нет, что нужно знать, Катрин, для начала, это то, что когда мне было 4 года, времена были другие. Вот это вот значение «другие времена», эпоха была не та, да, если дословно, c'était une autre époque. Но эпоха употребляется в разных выражениях, это очень полезное слово во французском. Tout d'abord, vous pouvez voir cette expression «c'était une autre époque», это были другие времена, это было другое время. Также мы часто говорим «à l'époque». Это выражение означает «когда-то давно», «когда-то». Вот когда вы хотите сказать по-французски «когда-то я была более скромная». «À l'époque, j'étais plus timide que maintenant». Да? Вот это вот «когда-то давно» это выражение «à l'époque». Так что вот слово «époque» это очень полезное слово. Итак, c'est que quand j'avais 4 ans, c'était une autre époque. Когда мне было 4 года, это были другие времена. Quand j'avais 4 ans, c'était une autre époque. Oh, tu as vu les deux personnes là? Ils ont divorcé, dis donc. Oh, tu as vu les deux personnes là? Ils ont divorcé, dis donc. И тут он имитирует людей на улице, да? О, ты видел вот тех двух вон там? Tu as vu les deux personnes là? Ты видел вот тех двух людей вон там, là? Ils ont divorcé, dis donc. Они развелись, прикинь. Вот это вот dis donc не переводится никак. Ну, если дословно, конечно, скажи и так, но это очень
тупо, дословный перевод не работает здесь. Dis donc — это когда вы хотите какую-то новость сказать кому-то, типа tiens, dis donc. Да, вот это такие восклицания, которые никак не переводятся. Ils ont divorcé, dis donc. Прикинь, они развелись. On les montrait du doigt. On les montrait du doigt. On les montrait du doigt, говорит она, и он повторяет. On les montrait du doigt. Montrer du doigt означает тыкать пальцем, показывать пальцем. Montrer du doigt quelqu'un, показывать пальцем на кого-то. Да? On les montrait du doigt. Вы видите COD, потому что montrer du doigt quelqu'un, предлога нет. Соответственно, on les montrait du doigt. Aujourd'hui, on montre du doigt. Ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. Hein. À la- Aujourd'hui, on montre du doigt, ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. А сегодня показывают пальцем, да, и говорят, вот уже 25 лет, как они вместе. Ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. Давайте еще раз прослушаем этот отрывок. Ils ont divorcé, dis donc. On les montrait du doigt. On les montrait du doigt. Aujourd'hui, on montre du doigt. Ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. Hein. À l'inverse. Vous voyez ce que je veux dire? C'est l'inverse. À l'inverse, говорит журналистка, то есть наоборот. C'est le contraire, c'est tout le contraire. Это наоборот, да, синоним, à l'inverse. Vous voyez ce que je veux dire? C'est l'inverse. Вы видите, что я хочу сказать? Да, все наоборот. Ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. Hein. À l'inverse. Vous voyez ce que je veux dire? C'est l'inverse. Et à l'époque, divorcer, c'était très rare aussi. Pas comme maintenant. À l'époque, divorcer, c'était très rare aussi. Pas comme maintenant. Когда-то давно, и вот вы видите выражение à l'époque в значении когда-то, я вам об этом как раз сказала пару минут назад, да? À l'époque, divorcer, когда-то разводиться, c'était très rare aussi. Это было очень редко, это также было очень редко. Pas comme maintenant, не так, как сейчас. Et à l'époque, divorcer, c'était très rare aussi. Pas comme maintenant. Et effectivement, j'étais devenu un enfant gênant, d'abord parce que j'étais un enfant de l'amour de mon père et de ma mère. Et effectivement, j'étais devenu un enfant gênant. И, естественно, effectivement, c'est évidemment, et именно, естественно, именно, j'étais devenu un enfant gênant. Я стал неудобным ребенком. D'abord parce que j'étais un enfant de l'amour de mon père et de ma mère. Ну, для начала, потому что я был плодом любви, да, ребенком любви от моего отца и матери. Parce que j'étais un enfant de l'amour de mon père et de ma mère. Et puis j'étais le seul. Je n'ai aucun frère, je n'ai aucune sœur. Et puis j'étais seule. Je n'ai aucun frère, je n'ai aucune sœur. Да? И потом также я был единственным ребенком, j'étais le seul. Je n'ai aucun frère, у меня нет ни одного брата. Je n'ai aucune sœur, у меня нет никакой сестры. Обратите внимание, никакой, да, во французском это aucun, aucune. Для мужского рода aucun, для женского aucune. И pas выпадает, потому что никакой это слово отрицание. Вы знаете, когда появляются дополнительные слова отрицания, то pas выпадает. Да? Мы говорим je n'ai aucun ami, у меня нет никаких друзей. Да? Je n'ai aucun frère, je n'ai aucune sœur. Сказал он, у меня нет ни брата, ни сестры. Enfant gênant, d'abord parce que j'étais un enfant de l'amour de mon père et de ma mère. Et puis j'étais le seul, je n'ai aucun frère, je n'ai aucune sœur, je n'ai que des demi. Et ça m'a toujours manqué et dérangé. Je n'ai que des demi. Не знаю, услышали вы или нет. Je n'ai que des demi. У меня есть только наполовину братья и сестры. Как это? По-русски есть специальное слово? Даже не знаю. Ну, то есть, братья наполовину, да? Ну, в общем, у его отца, видимо, есть еще дети, и у матери тоже есть свои дети. То есть, je n'ai que, ne que, напоминаю, это оборот, который означает только лишь. У меня только лишь есть вот наполовину братья и сестры, не родные 100%, да? Et ça m'a toujours manqué et dérangé.
И мне всегда вот этого не хватало, ну, то есть братьев и сестер, да, и это всегда мне мешало по жизни, да, manquer, не хватать, déranger, мешать, да. Aucune sœur, je n'ai que des demi, et ça m'a toujours manqué et dérangé. Et il fut un moment où je me suis aperçu très clairement, effectivement, que je gênais un peu, que c'était dur. Et il fut un moment où je me suis aperçue très clairement, effectivement, que je gênais un peu et que c'était dur. И тут вот просто мое сердце растаяло, потому что он употребил литературное время, passé simple, в речи. Это большая редкость, но он его употребил в значении глагола être. Если помните, когда-то я делала видео на тему всех времен французского языка, и там я говорила про passé simple, именно про глагол être, потому что иногда его употребляют в речи, потому что это очень короткое слово «fut». И вот, Ален Делон, спасибо тебе, ты наконец-то, мы увидели на практике passé simple. Итак, он говорит, il fut un moment, и вот был момент, случился момент, où je me suis aperçue très clairement, момент, когда я очень четко увидел, заметил, effectivement, да, и на самом деле очень четко заметил, que je gênais, что я смущал, мешал своим родителям, que je gênais un peu, et que c'était dur, да, и что это было нелегко, et que c'était dur. Вот ответ на вопрос, да, относительно его родителей. И дальше второй вопрос, это уже в конце интервью. Est-ce qu'aujourd'hui vous êtes amoureux et accompagné? Est-ce qu'aujourd'hui vous êtes amoureux et accompagné? А сейчас вы влюблены? У вас кто-то есть? Est-ce qu'aujourd'hui, сегодня, да, vous êtes amoureux, вы влюблены? Выражение être amoureux de quelqu'un, это быть влюбленным в кого-то. Если женский род, être amoureuse de quelqu'un, да. Обратите внимание на предлог de quelqu'un. Например, je suis amoureuse de toi, скажем мы, или il est amoureux d'elle, он влюблен в нее. И она спрашивает, est-ce qu'aujourd'hui vous êtes amoureux et accompagné? Сегодня мы влюблены, и у вас есть кто-то, с кем вы живете, если дословно, ну, как бы accompagné, это, то есть иметь кого-то, кто вам компанию, да, создает. Être accompagné, быть вместе с кем-то. Est-ce qu'aujourd'hui vous êtes amoureux et accompagné? J'ai un chien que j'aime passionnément avec moi. J'ai un chien que j'aime passionnément avec moi. У меня есть собака, которую я очень люблю. Со мной. Я думаю, avec moi он просто как бы добавил, она не очень сюда клеится, в разговорном языке, да, он просто как бы это добавил, скажем так, но j'ai un chien que j'aime passionnément. Il est le chien de ma fin de vie. Il est le chien de ma fin de vie. Это собака конца моей жизни, если дословно, да, то есть это собака, с которой я, ну, хочу дожить до смерти. Il est le chien de ma fin de vie. Parce que je ne veux pas mourir et laisser un chien derrière moi. J'en ai eu 50 dans ma vie qui sont enterrés près de moi. Parce que je ne veux pas mourir et laisser mon chien derrière moi. Потому что я не хочу умирать и оставить собаку после себя, да, одну. J'en ai eu 50 dans ma vie. У меня их было 50 в жизни, собак, видимо, да. Ils sont enterrés près de moi. И они похоронены недалеко от меня, ну, скажем так, возле меня. Видимо, он хочет сказать, что они все похоронены недалеко от того, где он живет, да, или все в одном месте похоронены. Ils sont enterrés près de moi. Il est le chien de ma fin de vie. Parce que je ne veux pas mourir et laisser un chien derrière moi. J'en ai eu 50 dans ma vie qui sont enterrés près de moi. Mais celui-là, il aura 12 ans, j'en aurai 90, et je ne veux pas qu'il y en ait d'autres. Mais celui-là, il aura 12 ans. Но вот эта собака, il aura 12 ans. Ей будет 12 лет. Это будущее время, futur simple, да? Le chien aura, будет иметь 12 ans. Et j'en aurai 90. А вот мне будет 90.
Тут он употребляет выражение «j'en aurai un», это «мне их лет будет 90», да, в правилах с местоимением «un». Очень, очень тяжелое, но вот можно просто выучивать фразы, наверное, так проще. «J'en aurai 90», а мне уже будет скоро 90 лет. «Et je ne veux pas qu'il y en ait d'autres». И вот это вот выражение «je ne veux pas qu'il y en ait d'autres» означает «я не хочу, чтобы у меня их были другие собаки», скажем так. «Je ne veux pas qu'il y en ait d'autres». Обратите внимание, это субжунктив, поэтому он не говорит «qu'il y en a d'autres». Он говорит «qu'il y en ait d'autres», потому что после фраз «je veux que», «je ne veux pas que» мы должны ставить дальше спряжение в форме субжунктив, что он и сказал, в принципе. Послушайте еще раз. Je ne veux pas qu'il y en ait d'autres. И я не хочу, чтобы у меня были другие собаки. Dans ma vie, ils sont enterrés près de moi. Mais celui-là, il aura 12 ans, j'en aurai 90, et je ne veux pas qu'il y en ait d'autres. Il n'a pas de femme, pas d'enfant, il n'a rien. Il n'a pas de femme, pas d'enfant, il a rien. У него нет жены, у него нет детей, у него ничего нет. Но он имеет в виду собаку, да? То есть собака принадлежит только ему, грубо говоря, да? Поэтому он и говорит, это моя собака конца дней моих, скажем так. Il n'a pas de femme, pas d'enfant, il a rien. У него нет ни жены, ни детей, у него ничего нет. Il n'a pas de femme, pas d'enfant, il n'a rien. C'est mon seul chien, c'est le chien de ma fin de vie. C'est mon seul chien, et c'est le chien de ma fin de vie. Это единственная моя собака, и это собака конца дней моих. Моя последняя собака, скажем так. Собака, с которой я доживу остаток своей жизни. Наверное, так было бы красивее перевести. Pas d'enfant, il n'a rien. C'est mon seul chien, c'est le chien de ma fin de vie. C'est pour moi capital et très important. C'est pour moi capital et très important. Для меня это основополагающее. Слово «капиталь» — это такое основное, основополагающее. Et très important. И очень важное. В принципе, это синонимы. Просто «капиталь» — это такое более весомое слово, скажем так. Да? C'est pour moi capital et très important. Вот как-то грустно это звучит, прямо аж даже задело струны моей души на самом деле. Опять же говорю, сравнивая его интервью, которое он давал в молодости особенно, это как-то очень резонирует. Есть очень большая разница его поведения, его манеры говорить, давать интервью, рассказывать о жизни, когда ему было 30-40 лет и вот сейчас, когда ему под 90. Давайте еще раз прослушаем по старинке эти два отрывка, два вопроса, да, и потом подрезюмируем. Поехали. À 4 ans, vos parents ont divorcé, vous êtes placé en nourrice. Vous étiez devenu gênant pour vos parents? Là, vous y allez sec. Non, ce qu'il faut d'abord savoir, Catherine, c'est que quand j'avais 4 ans, c'était une autre époque. Oh, tu as vu les deux personnes là? Ils ont divorcé, dis donc. On les montrait du doigt. On les montrait du doigt. Aujourd'hui, on montre du doigt. Ça fait 25 ans qu'ils sont ensemble. Hein. À l'inverse. Vous voyez ce que je veux dire? C'est l'inverse. Et à l'époque, divorcer, c'était très rare aussi, mais pas comme maintenant. Et effectivement, j'étais devenu un enfant gênant, d'abord parce que j'étais un enfant de l'amour, de mon père et de ma mère. Et puis, j'étais le seul. Je n'ai aucun frère, je n'ai aucune sœur, je n'ai que des demi. Et ça m'a toujours manqué et dérangé. Et il fut un moment où je me suis aperçu très clairement, effectivement, que je gênais un peu, que c'était dur. Est-ce qu'aujourd'hui, vous êtes amoureux et accompagné? J'ai un chien que j'aime passionnément avec moi. Il est le chien de ma fin de vie. Parce que je ne veux pas mourir et laisser un chien derrière moi. J'en ai eu 50 dans ma vie qui sont enterrés près de moi. Mais celui-là, il aura 12 ans, j'en aurai 90. Et je ne veux pas qu'il y en ait d'autres. Il n'a pas de femme, pas d'enfant, il n'a rien. C'est mon seul chien. C'est le chien de ma fin de vie. C'est pour moi capital et très important.
Ну что, как мне кажется, сам отрывок с точки зрения понимания речи на французском языке был не очень сложный. Ален Делон говорил достаточно медленно, достаточно складно. Да, у него, чуть-чуть, может быть, не самая чистая речь, потому что все-таки возраст тоже стоит учитывать. Но, опять же, я вас все призываю посмотреть его давнее интервью в молодости. Он говорил, супер классно, супер чисто, супер на правильном французском языке. Помню, вы мне в комментариях писали, когда я рассматривала интервью Пьера Ришара, что Пьер Ришар очень бегло, невнятно говорит. И тут я, пожалуй, с вами соглашусь. Делон говорит намного понятнее, чем Пьер Ришар. На самом деле меня это очень удивило. Относительно лексики, давайте выделим несколько выражений, а именно, опять же, скажу глагол divorcer, разводиться, vous y allez sec, как он сказал, да, вы прямо рубите с плеча, вы прямо в лоб спрашиваете напрямую, бескомпромиссно. Montrer du doigt, тыкать пальцем, montrer du doigt quelqu'un, тыкать на кого-то пальцем. À l'inverse, это наоборот, полностью наоборот. Être gênant, быть неудобным кому-то, c'est gênant, это как-то неудобно. Vous êtes devenu un enfant gênant, или vous étiez devenu un enfant gênant. Вы стали неудобны своим родителям, вы стали ребенком, который мешает. Ну и être amoureux de quelqu'un, быть влюбленным в кого-то. Ну и были интересные грамматические моменты, например, местоимение «un», которое он часто употреблял, особенно в последнем вопросе, в фрагменте про собаку. Он говорил «j'en ai eu 50», «у меня их было 50», «mon chien, il a 12 ans», et «j'en aurai 90», «моей собаке 12 лет, а мне скоро будет 90 лет», да, «j'en aurai 90». В общем, как раз хорошие примеры с местоимением «он» здесь были. Ну вот на этом, пожалуй, все. Мне будет очень интересно почитать ваши комментарии. Понравилось ли вам это интервью? Как вам вообще персонаж? Посмотрели ли вы другие интервью Ален Делона? В общем, пишите все, что можете сказать по этому поводу. Все спонсоры канала, как всегда, я благодарю вас за поддержку. Она очень ощутима. Вы, как и раньше, найдете полный текст вот этого разобранного фрагмента речи Ален Делона в нашем закрытом сообществе с выделенной лексикой. Если кто-то из вас хочет поддержать мой канал спонсорской подпиской, можете кликнуть на кнопочку «Спонсировать», я буду вам очень благодарна. Но в любом случае спасибо и за лайки, и за комментарии. Приглашаю вас всех на свой телеграм-канал, где я тоже выставляю какие-то видео, статьи, в общем, интересную информацию. Вот, и на этом пока что все. До следующего видео. Merci beaucoup de votre attention et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.